Приветствую, друзья! Терраса снова за городом. И с вами я, Махлаева Ольга. Представьте, что вы начинаете каждое свое утро вдоха свежего воздуха. И я бы даже сказала морского свежего воздуха. Ведь мы с вами находимся в 500 метрах от Финского залива. И сегодня я хочу вас познакомить не просто с домом, а с целой усадьбой на юге города в Лебяжье. Потрясающем месте, где песчаные пляжи соединяются с сосновым лесом. Этот дом как надежный друг. Крепкий, основательный, монолитный фундамент, кирпич в отделке – это все создает ощущение стабильности и защищенности. Участок 50 соток, и он не требует дополнительных вложений, ведь на нем уже есть гостевой дом с дровяной баней и даже есть гараж со вторым этажом, оборудованным под зону отдыха. Это не просто участок, это целый ваш собственный парк, в котором можно заниматься йогой под пение птиц или дать возможность детям бегать без оглядки, сделать пикник с друзьями. Эта земля помогает вам дышать полной грудью и создавать ваши личные воспоминания. Этот дом построен не на один год. Он создан для жизни, где каждая деталь работает для вашего комфорта. Здесь можно отдохнуть после тяжелого дня. Здесь можно поделиться радостью с вашими близкими. Здесь можно и нужно создавать ваши традиции. Если вы готовы осуществить мечту о собственной усадьбе, записывайтесь на просмотр. Давайте вместе откроем дверь в ваш будущий дом.